Всем привет. Продолжение. Ну что ж, будем понемногу варить, парить, жарить, костер разжигать. Так, сегодня будем использовать вот такую зажигалку. Вечная спичка. Вот.
трава после вчерашнего дождя, так что сырые некоторые. Должны просушиться сначала. Некоторые уже разгорелись. Видите, там огонь есть.
Вот такая у нас сосиска получилась. Колбаска. Ну что ж, всем приятного аппетита. Пока-пока. В принципе, пускай себе костер еще запишется, пока он не сгорел. Весь мусор сжигаем.
понравилось видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи!